Это котик Сильвестр. Как бы вроде и в тени, и лапкой, и немножко животик на солнышке. Ну, так хорошо. У нас очень жарко, уже плюс 24 в тени. Такой сладкий лежит. Сильвестр, зайка, да не надо вылезать сразу ко мне. Тимози мой, ну что ты делаешь? Он очень ласковый, Мурчалкин. Где ты там? Это невозможно.